Добро, добро. Это, сейчас. Да, это. Не, ну ты все же красавец. Вот. О, хорошо, хорошо. Да, я думаю, побои снимать. Меня тут мусор щипал. Вот, и у меня синяки сразу появились. Он меня держал за руку и щипал, понял? Вот. Алло, Алло. Маму твою? А, с портфелем? А, это твоя мама, да? Сейчас, где-то. Сейчас посмотрю, посмотрю. Мегафона не вижу. А где мегафон, Виталик, спрашивает, ты мама его? Где, где мегафон? Забрали? Вот. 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 Ты вам проплачивать гроши. Мы все хорошо знаем. Мы вас хорошо, проплачують... хорошо всех знаем. Да, це вам проплачивать гроши за то, что вы заключаете. Отстегнуть и проживать. Да, да. Кто? Кто отстегнет? Кто да, да, да. Еще они рассказывают, что нам отстегнуть за это. А? Сейчас, сейчас, буду ехать. Давай. Я знаю, знаю, да, я там был. Короче, я стоял, короче, мне один мент на одну руку, второй мент на другую, два мента, короче, подступились ноги, короче, я их волок тащил, но Черняховского не удержал. Но, Мы а, Мы его освободим, ничего. Это Черняховский, да, пиво иллюстрировал? Да, да, да. А сказать, вот, пару холодильников зацепил. А, ты знаешь, мне показали как, условия, и с интернета по территории. Мне, кстати, показали, только что я видел документы. Довидку, конечно, есть. Один документ у них, довидка э, про э, заблокирование территории. Сказали, да, да. И это вот. И а там есть экспликация подожди, конкретно метражи? Фотографии интернета с Яндекс, э, карты, Просто фотография, кусок территории вот этой фотографии у -у -у. У на листике напечатка. То есть конкретно территория не указана, что именно тут? В интернете я тебе такие фотографии 100 делаю или тысячу, или сколько да, там. Это не документ вообще. То есть она показалась как основной документ фотография с интернета. Надо иллюстрировать Он увидит, это не

А во-вторых, я вообще это Вы можете дослушать? Вы, наверное, можете вам интересно. Если вам интересно. Я просто если вам интересно. Можно вам еще раз Почему именно это? Если вам интересно, хотите ответ? Давайте. Если люди поставили пиво, кому-то не нравится да, парк, детям. это решается по-человечески спокойно говорят уберите пожалуйста говорят, что пиво что подождите подходит. никто не подходил ни один человек второе а это а это не вандализм у вас это чисто воды вандализм а если мне не нравится что у вас там одежда тогда я должен сорвать ее что ли ну если я стою перед Вашими детьми ну, голодным, наверное, Вы должны давайте, давайте во всем городе закроем власти Давайте, спину. Я только Ну так мы сторонники получается. Давайте законно, будет, давайте проведем это законно. Если законом. они стоят возле заведений, где дети, то давайте, надо это сделать, Давайте, давайте законом проведем. Правильно? Я, стою, я, почему я почему только замуж. А пока если человек по закону работает, пусть работает. Равные вы люди. Такие. Сами, сами, боролись за то, чтобы по-честному было. Пришел человек в площади, заплатил деньги, а и вы его... А каким образом вы мотивированы в этой истории? Да, да что это я... отношения имеете к этому? Визу. Никакого так, отношения. Я, я, просто, я, просто... Не я, просто, я Я, вам объясню. Просто мне так, просто... я точно так же читаю прессу, просто... смотрю вот эти все ваши репортажи. Кому вы отдал статьи за Кому вы отдал статьи за Я понятен,

это вопрос не вину! Да убрали бы сразу! Ну вот же убрали! Не на а, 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 а меня момент, когда не держал не за руку, как бы просто щипал еще, он просто кроме этого еще все время щипал. Нет, Но... он проверял, ли я его в ухо или нет. И уже я был практически к этому готов. Но свинья такая жирная, что его пришлось бы бить несколько раз. Вадюха, кстати, еще такой небольшой аспект. Когда я подошел к правоохранительным органам, вот, они с э, хозяйкой ларька друг, друг друга называли по имени. Да? По имени, по что имени говорит, да. Что говорит о, о них э, весьма каких-то уже близких э, знакомствах или либо отношениях. Поэтому этот ларек здесь стоит не случайно. Данные господа офицеры, продавшие свою честь, э, по крайней мере, если не останавливают деятельность, то уже делают противозаконное действие. Оно выдало разрешение, реально. А при чем тут управление торговли? Да. К расположению... Там написано, а, в этой что написано? написано? Метраж конкретно? 9 квадратных метров. В этих документах написано... А, тротуара, который принадлежит киевлянам?